Сегодня, 10 февраля 2009 года, рабочая группа антирейдерского союза выехала в Сумы для изучения ситуации, которая сложилась на сумском хлебкомбинате. Группа рейдеров из Днепропетровска сейчас получила контроль над хлебкомбинатом, сумским хлебкомбинатом действия рейдеров могут повлечь за собой техногенную катастрофу и экологическую катастрофу в городе Сум. Сегодня мы пытались встретиться с губернатором, исполняющим обязанности губернатора Сумской области для изучения ситуации и выяснения позиций официальной власти по отношению к трудовому коллективу хлебкомбината и к хлебкомбинату вообще. К сожалению, исполняющий обязанности облсо... обл. администрации господин Лаврик сегодня присутствовал сегодня не присутствует на рабочем месте. Ситуация достаточно сложная. Сегодня здесь на площади возле Сумской обл. совета и обл. администрации было порядка 200-300 человек. Люди настроены решительно, потому что реально есть угроза увольнений есть реальная угроза потери рабочих мест и ситуация достаточно напряженная. Мы встретились с заместителем главы администрации Медуницы Олегом Вячеславовичем. Мы выяснили, что рабочая группа при губернаторе по противодействию рейдерству, по противодействию недружественным поглощением и противоправным поглощением предприятий, изучал этот вопрос, но, к сожалению, четкой позиции власти, четкой позиции правоохранительных органов, четкой позиции прокурора города, прокурора области, четкой позиции начальника главка ГУМВС в Сумской области отсутствует. Рейдеры продолжают находиться на заводе, и в ближайшее время мы будем информировать о дальнейших действиях и о дальнейших перипетиях этого события.